Первый в нашем списке – ситком «Офис». Снятый в жанре псевдодокументалистики, этот сериал расскажет о том, как не стоит управлять персоналом. Все возможные ошибки менеджмента совершены и зафиксированы на камеру. В центре сюжета небольшой региональный офис компании Dunder Mifflin, которая занимается поставкой бумажной продукции. Каждый из сотрудников имеет свои причуды, привычки и комплексы. Коллеги ругаются, мирятся, шутят и целыми днями терпят выходки своего босса. Комедийный сериал, кроме пользы, принесет и хорошее настроение. Просмотры доступно 9 сезонов. Рейтинг на Кинопоиске 8 звезд. Интересный факт. Первые 6 серий были сняты в настоящем офисе, а затем компания решила переместить съемки в специальную студию. Вспомните, где пожарные выходы. Оскар! Оскар! Держитесь, я за помощью! Подними меня! Ты слишком тяжелая! Я всего 37 килограммов! Спаси бандита! Форс-мажоры. Юридическо-драматический телесериал, созданный Аароном Коршем. Главные роли исполнили Гэбриэл Махт и Патрик Джей Адамс. Премьера сериала состоялась в 2011 году. Действие происходит в вымышленной фирме в Нью-Йорке. В центре сюжета успешный юрист Харви Спектр, который нанимает себе помощника без должного образования Майка Росса. Так рождается один из самых неоднозначных, но в то же время и самых блестящих адвокатских тандемов на Манхэттене. Сериал можно смело назвать сборником советов для бизнеса любой тематики. Просмотру доступно 9 сезонов. Рейтинг на Кинопоиске 8 звезд. Нам нужен думающий человек, а не очередной напыщенный клон. Нанимать выпускника Гарварда намного выгоднее, чем парня, окончившего Радгерский университет. На очереди сериал «Обитель лжи». Американское трагикомедийное шоу, которое рассказывает о жизни и работе консалтинговых менеджеров. Сюжет основан на книге «Обитель лжи», как стратегические консультанты крадут у вас часы, а затем сообщают вам время. Марти Кан и его команда работают в одной из групп консалтинговой фирмы. Они дают советы другим компаниям по улучшению их финансовой деятельности. Главное для них – совершить сделку любыми способами, даже если при этом придется закрыть глаза на этику и мораль. На данный момент доступно 5 сезонов. Рейтинг на Кинопоиске 7 звезд. Я хочу тебя купить, Марти. Твой народ уже давно не может покупать моих собратьев. Следующий в нашем списке – «Босс». Автор идеи Фархад Сафиния, а в главной роли снялся Келси Грэмер. Сериал в жанре политической драмы вышел в январе 2012 года. На данный момент доступно 2 сезона. Рейтинг на Кинопоиске почти 8 звезд. Том Кейн – могущественный мэр города Чикаго, который имеет огромное влияние на руководителей местного бизнеса. Кейн узнает, что неизлечимо болен, решает скрыть свою проблему от жены и ближайших помощников. Заболевание усложняет мэру решение текущих проблем, хотя никто этого не замечает. Все готовят интриги, которые связаны с губернаторскими выборами. В процессе этого всплывают новые факты. Они свидетельствуют о серьезных правонарушениях Кейна. По словам создателя сериала, главный герой не был списан с какого-то конкретного мэра Чикаго. Он является собирательным образом всех глав города за последние 100 лет. Думаешь, все так просто? Я запугивал, хитрил, умолял, угрожал. И все ради славы этого великого города. Завершает нашу подборку сериал «Безумцы». Шоу получило 4 рекордные премии Эмми подряд в категории «Лучший драматический сериал». Рейтинг на Кинопоиске почти 7 звезд. Главный герой Дон Драпер, креативный директор рекламного агентства Стирлинг Купер. Дон и его коллеги успешно совершают продажи, умеют играть на эмоциях клиента и убеждать. Сериал показывает важность правильного построения взаимоотношений с потребителем, учит быть лаконичным в выражениях, при этом манипулировать ради продаж. Даже если ты получишь мое место, слушать тебя не буду. Знаешь почему? Ты никому не нравишься. На этом наша подборка подходит к концу. Напишите в комментариях, какой сериал вам понравился больше. Пока-пока!